І зараз з нами на прямому зв'язку Георгій Вашадзе, грузинський опозиційний політик, пане Георгію, доброго дня. Вам вітаємо. Добрий день, здравствуйте, пане... здравствуйте друзі. Пане Георгію, дивлячись героям, слава, слава дякуємо, що Дякую. підтримуєте. Дивлячись на ці жахливі кадри, подумки переносимось в період 13-14 років, коли тривала наша революція і боротьба за наше майбутнє. Скажіть, будь ласка, що відбувається нині у вашій країні і в цьому протистоянні? На вашу думку, хто зможе перемогти? Что происходит? Мы, грузины, свободолюбивые народы, мы боремся за свою страну, мы боремся, чтобы наша страна стала членом Европейского союза, чтобы ничего русского в этой стране не было, и чтобы максимально быстро мы вместе с Украиной, вместе с Молдовой нашими друзьями интегрировались с Европейским союзом. Параллельно с этим в Грузии русский олигарх грузинского происхождения Бедина Иванишвили, который неформально правит абсолютно всем сейчас в стране, человек инициировал закон, инициировал закон, который мы называем русский закон. Почему? Потому что это калька и копия закона, который в свое время принял Владимир Путин в 2012 году. В России и после этого принятия фактически на базе этого закона он уничтожил сперва гражданский сектор, потом свободную медию, а потом политических оппонентов. Да. И мы говорим, что никак нельзя допустить вообще э, этот закон. И только мы, Европейский Союз, Америка, все говорят, что этот закон для, на... для них красная линия. Это значит, что Грузия не идет путем э, европейской интеграции. И они говорят, это ваш выбор, да, это выбор э, Грузии. Но четко, что выбор грузинского народа сегодня вы, вы, вы видите на улицах. И это вы сказали последние два дня, фактически уже три недели. Три недели длится все это, да, что происходит сейчас э, на улицах. И а, несмотря на это, грузинский вот этот олигарх Ебедина Иванишвили вышел а, а, как бы обращением и сказал, что они не собираются обратно отозвать этот закон. И что и вызвало еще больше бурную реакцию со стороны народа, еще больше народа вышло на улицу. Да. И вот в этом и состоит сегодняшняя ситуация. Мы боремся, следующий шаг – это третье чтение, потом будет закон витирован. И мы надеемся, что все равно заставим э, грузинскую мечту отозвать этот закон обратно. Но все понимают очень хорошо, что просто отозвать закон – это не хватит. Это, это не окончательный цель. Мы, должны обязательно поменять власть. Да? Мы обязательно... В Грузии сейчас э, нужна э, новая власть, прозападная коалиционная, которая будет вести страну прозападным, как бы, проевропейским путем. Пане Георгію, а поясніть, будь ласка, президентка Грузії Соломе Зоробішвілі звернулася до учасників акції і закликала не штурмувати. На ваш погляд, якщо не штурм, який механізм примушення, якщо дозволите, якщо це буде коректно грузинських депутатів існує станом на зараз? первое, что никакого штурма не было, и я, к сожалению, она допустила серьезную ошибку, когда вот такие заявления: "никакого штурма не было, это протест, и никто не собирался заходить внутри здания парламента, и никто и не зашел". Это просто была символическая, это сказать, показательная, это сказать, свободная, мирная акция со стороны молодежи. То, что происходило вокруг парламента. Против чего использовали слезоточивый газ, использовали не знаю, там разные механизмы, даже резиновые пули. Потом они начали говорить, что якобы они не пользовались резиновыми пулями, но реально они есть факты, что люди получили ранения от резиновых, резиновых пуль. И, исходя из этого, ну, она сделала, что сделала заявление, еще раз, где выход? Мы э, э, протест, протест пока что, мы, мы не пока что, мы говорим, что обязательно протест должен быть мирным, и этим протестом мы доведем все это до конца. Но опять, я согласен в том, что окончательная наша задача поменять власть и на выборах, чтобы грузийская мечта не победила. Да? Но до того мы должны прийти. Несмотря на то, что октябрь недалеко, это не значит, что... сейчас ми должны просто уйти по домам і подаждати, поки прийде мы, Ми зможемо йти на вибори. Вот здесь тоже з с ней не согласен. Пане Георгію, згаданий вами Бідзіна Іванішвілі. Він звертався до грузинського народу і сказав про те, що не хвилюйтеся до 30-го року. А ваша країна буде в складі Європейського союзу. Як це корелюється з тими рішеннями і з тим курсом, який обирає його партія? Ну, смотрите, однозначно люди понимают, что это все он заявляет только из-за того, что как-нибудь обмануть народ, потому что все очень хорошо понимают, что параллельно человек ведет наоборот, как бы отдаляет Грузию от Европейского Союза. Когда тебе все 27 стран говорят, что не не принимает этот закон, а то не сможет стать членом Европейского Союза. Когда тебе говорят, что есть две решения европейских судов насчет Венгрии, насчет России, где хотели принять, и в России приняли этот закон, в Венгрии хотели принять этот закон. Есть решение, которое говорит, что это против фундаментальных принципов Европейского Союза. Когда тебе говорят, что если ты примешь этот закон, не только то, что мы не продолжим с тобой переговоры, а может быть мы отберем у вас безвизовый режим. В этом случае все очень хорошо понимают, что никакого, так сказать, смысла вот в этих бредовых заявлениях, которые он делает, да, реально нет. Поэтому и столько народа на улице. Просто он, смотрите, он сейчас что говорит, что он скрывается сзади спецслужб, сзади полиции, и он думает, что как-то сможет переломить вот этот процесс. Реально, что хочет Бедина Иванович? Он хочет, чтобы здесь тоже было, так сказать, типа белорусского или русского моделя, авторитарный режим, который, где уже выборы не будут иметь смысл, и где он будет, так сказать, диктатором. Я его даже назвал несостоявший, испуганный диктатор Бедина Ивашвили. вот Вот что-то он такое для себя подумал, но ну, а он в одном ошибся. Знаете, Грузии это не Беларусь, не Россия. И мы всегда боремся за свободу, и вы, вы в Украине очень хорошо знаете Там нас. У вас очень-очень хорошо понимаем, пане пана Тут да. єдина... и мы никогда... Да. Я хочу побажати вам, чтобы в, ці, в цьому Перемогла обов'язково справедливість, тому що ми знаємо підступність Росії, до чого може призвести її політика. Ми дякуємо вам за те, що вийшли на прямий зв'язок. Георгій, просто один момент. Так, Я хотів сказати, коротко. що паралельно міхал не відпускає, він сидить в тюрмі Михайло Саакашвілі, він гражданин України. Так що вот, вот, вот політичний заключений, який признано всім світом, він дуже То з ж знаєте. Утім, та Пап... да сказати політичські заключені, но Пане Георгі... Папно, може, ми все, що, грузіни, не це маємо часу. За Почули, дякуємо. Це слушне зауваження. Ми дякуємо, що ви це Почули. сказали. Георгій за грузинський опозиційний політик про ситуацію в Грузії.